Восход солнца означает возрождение. Когда ночь отступает, забирая с собой темноту, рождается новый день, несущий обновленную энергию и, конечно же, надежду. Ранним утром Цунами Мураками отправилась в Камарэби. Здесь в горах находился храм, возвышавшийся над городом. Мастер духовного пути уже ждал ее, словно знал, что она непременно придет. Он спросил, что привело Цунами в его обитель, какие мысли не дают ей покоя. Цунами ответила, что сейчас ее жизнь вроде бы наладилась. Она основала собственный город, который постепенно заселяется жителями. У каждого из них своя история, вписанная в судьбоносную книгу жизни. Они довольны и, как надеется Цунами, даже счастливы. Но какое-то внутреннее чутье подсказывает ей, будто она что-то делает неправильно. Но что именно? Духовные терзания легче всего понять в поединке. Бери катану и готовься к сражению. В древности воины-самураи придерживались философии бусидо. Это свод принципов, который позволяет управлять собой и удерживать самоконтроль. Самурай должен быть честным и верным, готовым к самопожертвованию. Самурай должен понимать важность постоянного роста и ценность искусства. По итогам поединка мастер сказал, что мысли Цунами словно коршуны. Они клюют ее изнутри, отчего она теряет равновесие и постепенно утрачивает свой икигай. Без ощущения собственного предназначения она никогда не найдет ни удовлетворения, ни радости, ни осознанности в своих делах. Готова ли она пройти путь самурая и отправиться на поиски своего икигай? Конечно, Цунами готова. Тогда духовный мастер рассказал ей старинную японскую притчу. Давным-давно Камарэби правил император, который очень любил чай. Никакой рассвет не обходился без чайной церемонии, проводившейся в соответствии с устоявшимися традициями. Именно поэтому одним из доверенных лиц императора был чайный мастер. Однажды император отправился в соседнюю провинцию, в столицу правящей династии сёгунов, и решил взять с собой чайного мастера, потому что, как уже говорилось, ни одно его утро не обходилось без чайной церемонии. Но эта поездка тревожила сердце чайного мастера, ибо самураем он не был, а та самая провинция, куда собирался ехать император, не отличалась спокойствием. Там легко можно было пройти меж лезвиями судьбы, которые, сомкнувшись, безвозвратно резали нити человеческих судеб. Такое путешествие весьма рискованно. Однако господин не желал слышать возражений. Это было связано также и с тем, что чайный мастер высокой квалификации принес бы господину добрую славу. Чайный мастер вынужден был подчиниться, но решил немного схитрить. Он сменил свое одеяние чайного мастера на одеяние самурая и прихватил катану, подумав, что такой облик придаст ему более грозный вид. Пожалуйста, в провинцию, чайный мастер не выходил из дома господина. Но через какое-то время тот сам велел ему покинуть стены и отправиться на прогулку, пройтись по улицам, подышать воздухом и насладиться ароматом цветущей сакуры. Одетый как самурай, он дошел до пруда, раскинувшегося под величественной сакурой. Там он заметил, что на него сердито смотрит какой-то самурай, отдыхающий на камне. Это был Ронин, самурай без хозяина, странствующий наемник. Тот вежливо обратился к чайному мастеру. «Вижу, ты самурай из Камарэби». «Да, это так», — ответил чайный мастер. С самого начала поездки он чувствовал, что непременно произойдет какая-то неприятность. И вот, похоже, она его настигла. Тогда самурай сказал: «Окажи мне честь испробовать твое искусство в поединке». Что же теперь делать? Чайный мастер не умел драться и не желал вступать в бой с опытным самураем, иначе живым ему из этого боя не выйти. Зачем же он оделся как самурай? Он стоял перед наемником и не знал, как ему быть. Самурай уже занес над головой катану. И тогда... Духовный мастер прервал рассказ и обратился к Цунами. Готова ли она узнать продолжение притчи? Готова ли она отправиться на поиски своего икигай и понять свое предназначение? Прежде чем Цунами сказала хоть слово, мастер предложил ей не торопиться с выбором, ибо продолжение истории она сможет отыскать лишь в Давоне, огромном городе, являющемся центром совершенно другого измерения. Поэтому Цунами следует 5 раз подумать, прежде чем принимать решение. Поразмыслив, Цунами ответила, что готова отправиться в Давон за поисками смысла, пусть даже этот город находится в другом измерении. «Да будет так», — проговорил мастер. В Давоне ей нужно узнать всю историю целиком.
У этой притчи 3 части, и каждый владеет определенный хранитель. Дело остается за малым – найти хранителей. Они не прячутся, нет, но узнать их не так-то просто. Помни, кто-то суров и холоден, словно первые заморозки, кто-то мрачен и хмур, точно ливень, стучащий по крыше пагоды, а кто-то ласков и приветлив, как утреннее летнее солнце. Каждую часть истории ей нужно записать, чтобы не упустить деталей. Точно ли Цунами уверена в своем решении? Да, она уверена. Духовный мастер сказал Цунами, что осмыслить услышанное лучше всего за прогулкой. Гора Комарэби – мистическое место. В тумане, спускающемся с ее склонов, обитают духи предков. Белая пелена скрывает от глаз окружающий мир, но если ты ищешь путь и взываешь к духам, они показывают тайные тропы. Цунами закрыла глаза и растворилась в тумане. Она очутилась в странном, даже удивительном месте. И хотя она по-прежнему ощущала свое тело, но словно бы не была собой. За окном снег заметал улицы незнакомого города. Это и был Давон, в котором Цунами следовало отыскать хранителей и узнать у них окончание древней японской притчи. Впереди ее ждало большое путешествие. Всем привет, друзья! Привет, вы на канале «Не без разницы». Я хотел сказать, вы на канале «Не без разницы» тоже. Ну, давай скажем вместе. Вы на канале «Не без разницы». С вами Стас И Леша. И мы вернулись к Цунами Мураками, мэру нашего города. Цунами у нас все никак не угомонится и постоянно находит себе какие-то новые приключения. И вот сейчас мы начинаем эту серию в Давоне, в городе в игре Инзой, куда внезапно попало Цунами. Ну, как сказал мастер, это же совершенно другое измерение. Ну да, и он сказал, что тут ей нужно отыскать 3 хранителей, которые обладают частями притчи. Собственно говоря, интересное задание. Вот такие вот метаморфозы произошли с Цунами, и вот из Симса мы попали в Инзой. Давай посмотрим, что здесь вообще происходит вокруг. Вот Цунами очутилась в каком-то таком странном доме. За окном идет снег. Мне кажется, она из туманов Комарэби переместилась в туманы квартиры Давона, да? Как-то тут очень мутно, туманно. Очень туманно, да, даже в этой квартире. Вообще, эта квартира такая вся в синеватом цвете, очень какая-то стерильная. Вот такие стеклянные потолки, стеклянная стена, которая ведет на кухню. Вентиляторы синие. А еще вот здесь вот есть такие 3 картины, каждая под своим номером располагается, 1, 2, 3. Наверное, это и есть, да, та самая загадка, которую загадал мастер Цунами. Кстати говоря, если бы вы были подписаны на наш телеграм-канал, или, может быть, вы на него подписаны, вы уже видели небольшой спойлер. Недавно мы публиковали, как Цунами могла бы выглядеть в игре Инзой, и вот, собственно говоря, это был такой небольшой прогрев, хотя намеков никаких не было. Но продолжим. Итак, вот они, эти 3 человека. Да, это 3 картины, 3 хранителей нужно Цунами найти, и, видимо, они должны выглядеть таким вот образом. Как сказал духовный мастер Цунами, кто-то холоден и суров, как первые заморозки, кто-то мрачен, как дождь, стучащий по крыше пагоды. А кто-то дружелюбный и какой-то там солнечный, теплый, радостный, приветливый. Приветливый, да, как летнее солнце. Собственно говоря, я думаю, что вот эти 3 картины, это и есть олицетворение тех хранителей притчи, которых нам надо найти. Ну, значит, поскольку сейчас у нас за окном снег идет, значит, мы будем искать первого хранителя притчи, который должен выглядеть тоже вот так вот морозно, наверное, как-то, да? Ну, я надеюсь, что он будет вот в этой куртке. Я думаю, что мы так его сразу узнаем. А вот с девушкой, которая посередине, думаю, что она олицетворяет проливной дождь. Тут надо будет каждому жителю Давона вглядываться в глаза, потому что одежду мы ее не знаем. Ну что ж, придется нам погулять по Давону и поискать этого хранителя. Ну, давай потихоньку тогда выбираться из дома. Дома мы тогда Цунами сидеть-то и не будет, потому что ей нужно искать всех хранителей. Ну и сейчас как раз посмотрим на этот загадочный город в другом измерении. А посмотрите, кстати, она же прям вот в другом каком-то измерении получилась. Она в таком белом костюме, как немножко призрак, еще и босиком. В любом случае надо дотянуть до 3-го дня. Раз он солнечный и приветливый, значит, собственно говоря, на 3-й день мы отогреемся в любом случае. А вот завтра, наверное, нам надо будет промокнуть. Честно говоря, мы пока сами еще не знаем, как нам здесь искать всех этих хранителей, потому что город-то, в принципе, большой, и с ними встретиться, наверное, трудно. Да, но я так понимаю, что
в этом и суть задания, что сложно найти этого хранителя, но походить по городу, поискать, наверное, эта миссия невыполнима, потому что тогда бы ее и не существовало, да? Но какое-то время нам придется потратить. Ну, вообще, конечно, хотелось бы сказать, цунами у нас еще та затейница. Она вообще город-то у нас строить будет. Да, хороший вопрос. Там, знаешь, парк до сих пор недостроен, который парк Сакуры. Как это, главная ратуша недостроена, Ратуша, да. Вот. Цунами, конечно, налоги-то собирать не забывает, но только они и в бюджете-то висят, и пока что продвижения нет. Но я надеюсь, что Цунами здесь обретет какое-то духовное просветление, найдет свой икигай и, собственно говоря, непременно приступит к строительству города. Надо на этой неделе, конечно, все силы просто направить на городскую ратушу. И я надеюсь, что результат от этого все-таки будет. Но да, для начала Цунами нужно найти свое предназначение, в котором она немножко засомневалась. А она у нас девушка такая, духовная, душевная. Однажды она уже следовала путем самурая, как ее предок Канеки Мураками, помнишь? И даже сумела победить своего противника на выборах, и занималась кинзюцу, это тоже таким искусством владения мечом. А сегодня испробовала искусство бусидо. В общем, понятно, Цунами хоть и целеустремленный, но немножко испытывает какую-то нестабильность в своих стремлениях, и поэтому ей нужна такая духовная подпитка, что ли, да? И вот она оказывается постоянно в каких-то мистических событиях, какие-то ввязывается в материи, ей холодно. Она замерзла! Так, но пока Цунами у нас ходит и ищет этого хранителя, мы хотели бы вот еще что показать. Какие черты Цунами имеет в этом измерении. Во-первых, она доброволец. Ну, конечно, она добровольно же согласилась на это путешествие. Во-вторых, у нее желаемая жизнь – это жизнь в самопознании. Ну, естественно. Это неудивительно. А еще она безработная. Безработная, конечно, но добрая и щедрая зато. Ну да, это все про Цунами, в принципе. Ну ладно, давай, пожалуй, устроим настоящий забег по Давону и попробуем найти все-таки этого Деда Мороза. Ну, побегать ей придется, да. Да, предлагаю бежать вперед, а дальше куда глаза глядят. Может быть, наткнемся на него все-таки. Но на это только и рассчитываем. Вот он идет, наверное, это он. Ну да, совершенно точно. Ой, у Цунами энергия вообще упала сильно, вообще набегалась она, конечно. Ну, конечно, мы бегали, искали. Энергично поприветствовать надо его. Чтобы последние силы потратить. Зовут его Юки Фурасита. Он как раз таки и есть тот самый хранитель, с которым Цунами нужно было здесь встретиться. Цунами нашла хранителя следующей части притчи, и он ей рассказал оставшуюся часть истории. Самурай уже занес над головой катану. И тогда чайный мастер признался: «Я вовсе не самурай, хоть одет так. Я чайный мастер и не готов стать тебе противником». Однако истинное желание Ронина было корыстным. Он хотел завладеть золотом беззащитного, в чьей слабости уже уверился, поэтому продолжал настаивать на поединке. Чайный мастер понял, что поединка ему не избежать, но он не хотел погибать с позором, потому что в таком случае позор лег бы на его господина, самого императора Комарэби. И тут он вспомнил, что несколько минут назад проходил мимо школы фехтования. Он решил зайти туда и спросить у учителя, как правильно пользоваться мечом, и как ему с честью встретить неизбежную смерть. Чайный мастер сказал Ронину: «Если ты так настаиваешь на поединке, тогда подожди меня немного. Я должен сначала кое-что сообщить своему господину, у которого служу». Ронин согласился, и чайный мастер поспешил в школу фехтования. Учитель фехтования спокойно его выслушал. «Интересный случай», — сказал учитель. «Все приходят ко мне узнать, как пользоваться мечом, чтобы жить, а ты пришел узнать, как им владеть, чтобы умереть. Но прежде, чем мы приступим к уроку, будь добр, научи меня готовить чай, ведь ты же чайный мастер». Чайный мастер преисполнился счастья. В последний раз он мог исполнить чайную церемонию, дело своей жизни, столь дорогое его сердцу. Забыв обо всем, он принялся готовить чай. Делал он это с полной самоотдачей, даже с любовью и воодушевлением. И учитель фехтования испытал глубокое чувство, увидев, с каким тщанием совершается чайная церемония. Проникшись уважением к этому человеку, он сказал: Хранитель рассказал Цунами,
новую часть притчи, и ей осталось отыскать еще в этом городе 2 части. Да, но он рассказал и закончил на самом интересном. Что же сказал этот учитель фехтования, насмотревшись на искусство чайной церемонии? Но, как сказал учитель, мастер духовного пути, как он сказал Цунами, ей нужно вернуться будет домой еще и записать эту часть истории. Цунами добралась до дома, она, конечно, очень сильно замерзла, она устала, у нее... Апатичное настроение Да, какое-то. апатичное Ну, настроение. собственно говоря, по городу побегать в такую зимнюю стужу босиком, наверное, конечно, это настроение не придаст. Ну и плюс встреча с хранителем, это наверняка такой эмоционально-мистический экспириенс, который тоже немножко потребовал жизненного ресурса. И, собственно говоря, вот, ну хотя бы мы возвращаемся в этот туманный, странный дом. Ну что, самурай уже занес над головой катану, и тогда чайный мастер, ну, собственно говоря, эту историю мы уже слышали, а вот теперь Цунами ее переносит, я так понимаю, не то что в компьютер, но, скорее всего, в свое сознание. Наверное, она когда-нибудь, да, все-таки вернется в Виллоу Крик, да? Ну, наверное, долго она будет писать эту притчу, но хотя бы у нее с потребностями теперь все более-менее в порядке. Энергию она восстановила, и сейчас эта энергия восстанавливается тоже, потому что Цунами сидит, наверное, на удобном стуле. Ну, все прекрасно. Единственное, вот такое странное немножко освещение, я даже не знаю, оказался бы я в таком помещении. Чувствовал бы я спокойствие или свихнулся бы? Но видишь, Цунами спокойно, потому что, как сказал ей мастер духовного пути, когда рассказывал ей о философии Бусидо, нужно удерживать самоконтроль, нужно удерживать свое внутреннее равновесие. Золотые слова, хорошая мысль. Наступил новый день. Да, за окном погода просто шепчет. Гроза, молния, ливень. Все как надо, а значит, мы на верном пути. Да, сейчас Цунами отправится на поиски второго хранителя. Это значит, должна быть вот эта загадочная леди с растекшейся тушью. Знаешь, меня только беспокоит то, как мы будем искать эту девушку, потому что примета с растекшейся тушью, это надо будет каждому прохожему в лицо буквально вглядываться, потому что тот первый хранитель, он был хотя бы в шубе в какой-то зимней. Учитывая, как выглядел первый хранитель, то, я думаю, и второй хранитель тоже должен быть с какими-то отличительными признаками. Я думаю, мы сразу узнаем. Тем более, посмотри на эти подсказки. Первый хранитель, фотография первого хранителя, здесь вот как бы непонятно даже, как он будет выглядеть. Здесь-то уже сразу видно, что это должна быть молодая какая-то девушка, да, ну, смотри, особа. там у него кусочек бороды даже теперь, вот я уже понимаю, что у него есть кусочек бороды. До этого я, как, кстати, не обратил внимания особо. Вот. А тут вот мы видим черные волосы, а на третьей фотографии мы видим джентльмена, у которого золотая цепь и татуировка на шее. Да. Его будет просто, я думаю, найти, если он не сменит рубашку. Ну, в такой-то яркой рубашке, да. А вот девушку будем искать. Ну, ладно. Ну что, будем выходить тогда на улицу? Ну что, отправляемся на поиски. Да, не самая, конечно, приятная погода, но люди тут хотя бы ходят с зонтами. Кроме Цунами. Цунами. Она также босиком. А посмотри, она уже сразу промокла, потому что идет очень сильный ливень. Знаешь, я, честно говоря, смотрю даже не на людей, а на окружающее пространство. Все-таки город прикольный. Мне нравятся вот эти вот огромные небоскребы и какие-то сооружения, и мосты, какие-то перекрестки. По городу вообще-то интересно походить. Ну и заодно поискать, да, вот хранителя. Это не хранитель ли случайно? Давай-ка посмотрим. Ну вот, какая-то девушка здесь идет впереди. Ну, она не с темными волосами. Цунами попала в парк. Здесь сидит очень-очень много панд. И мы сейчас попробуем панду покормить бамбуком. Ну, а почему бы и нет, да. Цунами просто промокла до нитки. Ну да, вот такое вот духовное испытание, второй день. Мне нравится, что у нас Цунами постоянно попадает в какие-нибудь такие интересные приключения. Постоянно у нее испытания, которые ей нужно пройти. Ну, в принципе, да, она в таких испытаниях может поконкурировать и вполне посоревноваться с Вивьен. Конечно, разного толка у них приключения, да, но тем не менее, у Цунами ничем не уступает, мне кажется, особенно попав вот в такую новую реальность. Это она! Это она так стоит еще, прям как нас ждет. Да, это Рейна Фоллс. Рейна Фоллс, дождик падает. Ну что ж, тогда давай к ней подойдем. Вообще, конечно, интересно она так тоже выглядит, да? Такая ходит мрачная по городу, плачущая под дождем. Не то, что она так встала на мост, не двигаясь, смотрела куда-то вдаль.
Цунами представилась, познакомилась и попросила хранителя рассказать вторую часть притчи. Проникшись уважением к этому человеку, учитель фехтования сказал: «Тебе не нужно ничему учиться. То состояние ума, в котором ты находишься, позволяет тебе сразиться с любым противником. Когда ты встанешь перед самураем, сначала подумай, будто ты готовишь гостю чай. Благородно поприветствуй его, извини за задержку и скажи, что готов к поединку. Сними свое хаори, аккуратно сложи и положи сверху свой веер, как ты обычно делаешь перед работой. Затем подвяжи рукава, убери волосы. Теперь ты вполне можешь начинать. Даруй мечу свободу от ножен, высоко подними его над головой. Будь готов сразить им противника и, доверившись не глазам, но внутреннему взору, что смотрит суть мироздания, мысленно соберись. Когда услышишь боевой клич соперника, ответь ему своим клинком, это и будет конец». Чайный мастер поблагодарил учителя и отправился на встречу с Ронином. И опять притча закончилась на самом интересном. Вот сейчас должна состояться та самая встреча чайного мастера с этим самураем. Ну ладно, зато из второй части мы тоже мудрость определенную почерпнули. Мы узнали, что любое дело надо подходить к нему как вот, не знаю, как к своему любимому делу, да, мысль тут хорошая. А вот что будет дальше, да, наверное, самая финальная часть, самая вкусная, самая интересная, самая захватывающая будет как раз уже вот этого хранителя солнечного, радостного, гостеприимного. И, наверное, она еще и закончится хорошо. Не может же человек в такой яркой желтой майке рассказать какую-нибудь ужасную концовку. А Цунами у нас еще вот какой философ. Она сейчас рассказывает этой мрачной леди, что все в мире прекрасно по-своему. Она такая мудрая. Итак, снова мы садимся писать притчу, уже вторую часть. Мне кажется, самое прекрасное время, чтобы засесть за такой рассказ, написание, пока за окном идет дождь. Пока будем писать, заодно будем ждать смены погоды. Потому что это нам просигнализирует о том, что вот пора искать третьего. Всегда после такого сильного проливного дождя наступает солнечная погода. Так мудро. Всегда выходит солнце. Ты прям как цунами. Ну что ж, у нас наступил новый день, и действительно сегодня солнечно. Ну, совсем другое дело. Никакого снега, никакого дождя. Прекрасная погода, ясное небо. Мне кажется, очень приятно будет пройтись по такому городу. Хотя нет, стоп, 27 градусов по такому мегаполису, наверное, это не самое простое тоже испытание. Особенно босиком бегать по такому городу. А вот тут теперь я и понял, в чем же заключается испытание. Наверняка солнышко подогреет асфальт до такой степени, что будет очень даже больно ходить босиком по нему. Цунами грустит сегодня, потому что состояние у нее грустное от смерти знакомого. Поскольку у нее в отношениях теперь здесь только одна Рейна, это второй хранитель, может быть, что-то случилось с первым хранителем? Хорошо, что он успел передать свое знание Цунами. Что ж, теперь Цунами хранитель этой истории. Теперь Цунами хранитель, точно. И теперь она никуда не выберется. Теперь она будет... кстати, у нее же костюм идеально подходит под зимнюю такую, знаешь, она будет ходить в этом белом наряде, олицетворять снежную горку какую-нибудь. Наверное. И у Цунами вот две части этой притчи находятся в багаже. Все-таки она записала вчера и вторую часть. Ну что ж, мы сейчас будем отправляться на поиски третьего хранителя. И давай еще раз изучим его рубашку. Ну, яркая, его уже, я не думаю, что будет проблема найти. Ну, в том смысле, что наверняка он сразу будет бросаться в глаза. А вот по горячему асфальту сейчас мы еще походим. Ну, наконец-то сегодня хоть, правда, такой солнечный день, даже приятно по улице пройтись. Но вообще, ты знаешь, вот мы пробежались, конечно, по этому городу, посмотрели на него, не такой уж он и большой, каким казался в самом начале. Мы прямо оббежали этот город весь практически. Да нет, на самом деле действительно небольшой, и если вот так вот крутить, бежать, то ты постоянно натыкаешься на одни и те же улицы в результате. Ну вот, пока Цунами бегала, искала этих первых хранителей то по снегу, то по дождю, она простудилась, у нее простуда. Вы простыли, дрожите и кашляете. От этого ей сейчас не очень-то комфортно, даже несмотря на такую прекрасную летнюю погоду. Вот слушай, вот оно и третье испытание, да, представляешь, я как-то помню, что оказался в городе, когда у меня была температура там почти 38,5. Это было летом? Это было летом, это был август, солнце палило просто невероятно, я еще и заблудился в этом городе. Стоит сказать, что там нельзя было говорить
ни на каком языке, кроме английского, который у меня немножко хромал. Я пытался найти гостиницу. В общем, это было ужасно. Я блуждал по городу часа 3, наверное. Это было отвратительно. Поэтому я прекрасно понимаю, что сейчас испытывает цунами. Давай зайдем вот в этот парк, посмотрим, что здесь есть. Потому что красиво выглядит прям со стороны. Да, мне нравятся вот эти вот фонарики. Статуя Будды. О! Это он! Смотри, Да? вообще, кстати, как... Слушай, да, посмотрим. Да, это и есть хранитель тот самый. Сразу мы его узнали. Посмотрим. У тебя были сомнения? Я когда его глаза увидел, я сразу такой, ага. Ну, красиво, конечно, Да, здесь. мне нравится. Ну, в принципе, парк такой еще вон дальше туда вот куда-то тянется, поэтому тут и вообще бы хорошо было прогуляться. Я бы с удовольствием еще поискал вот этого третьего хранителя, но он вот сам к нам как-то явился так прям легко и просто. Ну, потому что солнечная погода, все, наверное, вышли из своих домов, все вышли погулять. Цунами отыскала третьего хранителя, и он рассказал ей оставшуюся часть притчи. Чайный мастер поблагодарил учителя и отправился на встречу с Ронином. Он последовал советам учителя и выполнял все приготовления в том состоянии ума, в каком обычно находился, проводя чайную церемонию. Когда он твердо встал перед Ронином и занес меч над головой, тот внезапно увидел перед собой совершенно другого человека. И он никак не мог издать крик перед нападением, потому что совершенно не знал, с какого бока подступиться к этому решительному воину. Перед ним было совершенное воплощение бесстрашия. И вместо того, чтобы броситься на чайного мастера, он отступил и преклонил голову в поражении, так и не вступив в поединок. Упав на колени, он попросил у чайного мастера прощения за свою грубость и покинул поле сражения. Ну что ж, мы узнали вместе с Цунами третью часть этой притчи, это было окончание. Ситуация понятная, вот только теперь, знаешь, нужно какое-то, может быть, резюме от духовного наставника, чтобы извлечь окончательно мудрость из этой притчи. Потому что вот мне не хватает какого-то вот финального слова от того духовного мастера, которого встречала Цунами. Ну что ж, мы будем прощаться тогда с третьим хранителем. Интересный, конечно, такой персонаж. Ну, как и первые, в принципе, два хранителя тоже. Ну, они прикольные, все каждый по-своему очень разные, но такие прям характерные. И Цунами возвращается домой. Простуженная, с кашлем, с насморком, по жаре, босиком. Но она достойно прошла все эти 3 испытания, мне кажется. Неплохо. Мы всех нашли, мы отлично справились. Итак, притча, часть 3. И начинается так, как хранитель, собственно, Цунами и рассказал. У нее феноменальная память. Цунами, конечно, она помнит все. Что, она кашляет, чихает, да? Чихает и кашляет, бедная. Ой, быстрее бы надо записать уже эту притчу, потому что я боюсь, что эти испытания ее до добра не доведут. Ну все, расслабляемся и приходим в то состояние ума, как и говорил учитель чайному мастеру, в каком он обычно делает свое любимое дело. И вот видишь, сразу Цунами достигла 2-го уровня критического мышления. Да, стоило только войти в это ресурсное состояние, отбросить все сомнения и начать заниматься тем делом, которым ты занимаешься, с ощущением того, что тебе это нравится. И вот как все легко оказывается. Возьмем на заметку. 3-я часть этой истории тоже готова. Книга готова. Ну что, отлично. О, кстати, смотри. Ну как-то туманно здесь сгущается становится. туман. Да. Цунами вновь вернулась в свое тело и оказалась на горе Камарэби. Мастер духовного пути сказал ей, что она отыскала все части его любимой притчи. Она прошла этот путь с ясной головой и ни разу не свернула с него, не попросила духов вернуть ее назад. «Эта притча учит простой истине», — сказал мастер. «Всегда выполняй любую работу в том состоянии ума и так, будто делаешь любимое дело. И тогда все, за что бы ты ни взялась, будет правильно. Равно тому, как чайный мастер понял свое предназначение и даже сумел победить в поединке, хотя никогда до этого не занимался боевыми искусствами, так и ты с легкостью сумеешь сделать то, что раньше казалось неподвластным». Цунами осознала, что ее предназначение в том, чтобы построить лучший город Земли. Ведь она и так это знала с самого начала. Но почему же тогда ее настигли сомнения? Никогда нельзя сомневаться в своей мечте. Ведь только мечта ведет по предначертанному пути. Мы можем не знать всех троп, по которым следует идти, можем теряться в тумане,
Наш внутренний компас иногда может указывать не на самую простую дорогу, но только мечта – тот спутник, который поможет преодолеть все препятствия. Цунами поняла все, что ей сказал мастер. Поэтому, вернувшись домой, она сразу же приступила к строительству ракеты. Что если отыскать в бесконечной вселенной другую планету и установить контакт с ее жителями? А может даже и открыть внеземное представительство Виллоу Крик и наладить межгалактический туризм? Как тебе такое, Илон Маск? Цунами снова в своем привычном измерении. Как приятно вернуться домой после странного города, где тебя то снегом, то дождем, то палящим солнцем Испытывают, да. Цунами в своем репертуаре, она уже с самого утра занялась Строит ракету, да. тем самым делом, до которого она додумалась после вот этой вот мудрой притчи. Она поняла, что все ее жизненные испытания, чего ей в жизни не хватало, так это ракету построить. Вот этого ей в жизни-то и не хватало. Вот это ее немножко сбило с ее духовного пути. Думала, чего-то вот как-то вот на душе кошки скребут, да, а оказалось-то ракет не хватает. Я думаю, это каждый из нас скажет: жиза, да, было такое. Хороший урок извлекла, конечно, Цунами из этой притчи. Но все равно мастер поделился с ней некоторыми мудрыми советами. Теперь, да, Цунами решила строить у нас ракету. И, кстати, сегодня она работает. Время сейчас 7 часов утра. Она совсем рано-рано утром ездила в Комарэбе. Сегодня ей к 8 часам утра идти на работу. Она выполнила свое ежедневное задание, успешно продвинула общественную цель. И, кстати, у нас здесь выросли розы, их можно тоже собрать. Да, вполне, особенно учитывая, что у нас 37 тысяч семиллионов, и если мы сейчас еще розы соберем и продадим, у нас еще бюджетик повысится, что не может не радовать. А эти денежки можно вложить во что-нибудь хорошее. Ну, я думаю, после того, как Цунами вернется с работы, ей обязательно нужно будет поехать и начать строить ратушу. Так, а здесь уже проснулся Наруто. Ему нужно покормить всех жителей, которые здесь живут помимо них, с Цунами. Вообще, хороший Наруто, я даже не знаю, в каком он статусе для Цунами. Напарник или дворецкий, камердинер, кто? Вот он ей помогает по социальным сетям, по пиару, еще вот он кошечек-собачек кормит. Ну, во-первых, он ее очень хороший друг, а во-вторых, на собраниях совета он выполняет роль секретаря и ведет протокол всех совещаний совета нашего города. Вот. Ну а так, да, он помогает Цунами также развиваться в социальных сетях, может быть, строить для нее какую-то политику в этой области. Цунами, я думаю, не интересует социальные сети, вон она уже ракету строит. Имидж у нее внеземной, космический просто. Кстати, ей пора отправляться на работу. И мы ждем тогда, когда Цунами Мураками вернется с работы, и сразу поедем тогда в ратушу. Мы собрали все розы, которые выросли в саду у Цунами, и получилось 44 Да, штуки. решили помочь, пока Наруто пошел прокачивать свои навыки. И мы тоже решили помочь Цунами, и очень даже неплохо мы ей помогли. Хорошая сумма, да, Да, 6300 И миллионов теперь у нас получается. 43 тысячи, почти 44. Тут есть какая-то куча шерсти и настенная полка, которую создал Наруто. Ну, мы ее тоже продаем тогда. А вот новогодние украшения оставим до следующего Нового года. Пока Цунами на работе, Наруто занялся освоением навыка писательского мастерства, потому что это ему тоже нужно для работы в сфере пиара. Хороший пиарщик должен хорошо писать, поэтому непременно Наруто нужно прокачать вот этот вот навык. На каком он у нас сейчас уровне? На втором, по-моему, или на третьем? Все, уже третий. Он прокачал его для своей карьеры. Ну неплохо, хорошо. Да. А потом Наруто отправился на пробежку. Все-таки надо поддерживать себя в форме. Конечно, нужен баланс между работой и физической активностью, правильно. Что у нас там Жаклин? Она хочет с кем-то там встретиться. Нет, Жаклин, это тебе совершенно точно не нужно. О, посмотри, Синтия Юнг здесь гуляет. Она прям возле ратуши. Она не просто гуляет, она порхает, посмотри. Ну да, прям не идет, а плывет. Ну конечно, совсем недавно она снялась в таком шикарном фильме, в блокбастере просто. У Наруто сегодня просто день встреч какой-то. Вот здесь идет Рита Пепперони теперь ему навстречу. Да, она уже другой походкой, она уже уверенно куда-то идет, видимо, сокрушать какой-то очередной ресторан. Да. В хорошем расположении духа, наверное, готова накатать что-нибудь ужасное.
Ну, точно, день знаменитостей. Точно, да. Вот еще одна главная знаменитость нашего города стоит здесь. Да не то что города, я думаю, ее слава распростерлась далеко за пределы Виллоу Крик. Ну что ж, Цунами возвращается с работы. Повышение она, к сожалению, сегодня не получила, но зато продуктивность у нее уже довольно хорошая. И я думаю, перед тем, как отправиться строить ратушу, у Цунами здесь в багаже есть несколько распоряжений, которые она написала. Просто попрактиковалась, так сказать, в написании указов и распоряжений. И нам нужно эти книги выпустить через почтовый ящик, потому что с помощью этих публикаций Цунами каждый день будет получать некоторые отчисления. Ну что, мы сразу все или только пока первую часть? Не, давай сразу все, конечно. Ну что, будем отправляться тогда в ратушу. Несмотря на то, что пошел дождь. Цунами уже привыкла к любым погодным условиям. Я думаю, теперь ей это не страшно. Ну, конечно, не самое лучшее время для строительства. Но в любом случае Цунами приехала к ратуше и готова воплощать свои самые смелые фантазии на своей архитектурной палитре. Как засияла. Да, как прикольно стало. В общем, уже глубокий вечер, но Цунами завершила строительство ратуши. Конечно, хотелось бы сказать, что она окончательно ее завершила, но завершила только на сегодняшний день. Но продвинулась она, по-моему, очень даже неплохо. Посмотрите, как возвысилась ратуша к небесам, целым приросла еще одним этажом. Да, теперь она у нас двухэтажная. Ну, сейчас мы покажем, как у нас там все получилось. На самом деле, работа еще немерено, но, мне кажется, прогресс налицо, результат получился замечательный. Начнем с парадной лестницы. Когда мы заходим в ратушу, мы видим большую такую... Ну вот большая, просто широкая лестница, да, которая ведет на второй этаж. Здесь мы пока еще не поставили двери в остальные помещения, но мы планируем здесь устроить как раз-таки музейную комнату с предметами, которые привезет Вивьен из своих странствий. В одном из этих помещений мы планируем создать конференц-зал, где, возможно, будет проводить какие-то собрания с жителями города. Возможно, также в одном из таких помещений будет располагаться кафе, ну, чтобы посетители, потому что здесь будет находиться также и музей, чтобы посетители могли посидеть в кафе, перекусить. Может быть, не в таком привычном формате, как действительно кафе. Может быть, это нужно будет адаптировать под идентику здания, под его стиль, архитектуру. Но вот в любом случае, где можно будет перекусить. На первом этаже также будет выход во внутренний маленький дворик, но он совсем прям маленький, вот такое вот небольшое пространство. Здесь мы поставили фонтан, лестницы, ну и, конечно, такие колонны стоят. Да, вдохновились мы, наверное, не знаю, немножко итальянской, что ли, архитектурой, каких-нибудь там палаццо. Мне кажется, тоже очень стильно получилось, хорошо, прям вот там еще не хватает кустарников, лавочек, и будет вообще очень душевно. Далее мы поднимаемся на второй этаж. Мы здесь поставили такие панорамные окна, которые выходят на небольшой балкон, прям перед главным входом в ратушу. Возможно, на этот балкон можно будет когда-нибудь выйти. Может быть, мы поставим двери, когда нам будет хватать денег. Может быть, да. Потому что пока что нам на двери не хватает денег. Мы пока еще не решили, что будет располагаться на втором этаже, какие помещения здесь будут заняты и что вообще здесь будет находиться. Но определенно мы знаем одно. Есть здесь одно такое помещение, вот с такой шикарнейшей дверью. Цунами не могла на этом сэкономить. Ведь это было не только для нее, но и для каждого члена совета жителей города. Да, я не допутал порядок слов. Нет, совет основателей. Совет основателей, да. Это их специальный зал совещаний и зал собраний. Теперь у нашего совета основателей есть хотя бы где собираться, потому что до этого они собирались всегда в доме у Цунами, сидели на кухне у нее, обсуждали городские дела. Да, а тут теперь все по-серьезному. Да, теперь это прям все официально.
Пока он еще, конечно, пустоват, но со временем, я думаю, «Цунами» сюда добавит еще некоторые детали. И я думаю, что портрет каждого из основателей отражает его прям индивидуальность и характер. Посмотрите, какая «Цунами», стильная. Мне кажется, от нее прям такая энергетика такого мэра, лидера, такого вот какого-то активного, такого вот, ну, не предпринимателя, но такого активного строителя города, что ли, да, не знаю. Про Санта я даже говорить не буду. Видно, что он тут такой немножко коварный, немного так с прищуром смотрит. Ну, Вивьен в своем стиле, Вивьен, конечно, тут и даже и говорить нечего. Жерар и Джо Пауэр. Джо Пауэр, ну, они тоже... Джо Пауэр красавица, вообще безоговорочно. А Жерар, ну, вот он такой комфортный Жерар. И, наконец-то, уже подошел к концу этот сложный и насыщенный событиями день. Я думаю, «Цунами» за сегодня просто вообще вымоталась вся. Ну, еще бы не вымотаться. Она побывала в другом измерении и познакомилась с этими необычными людьми, которые там обитали, хранителями притчи, которые ее надоумила на новые свершения. Ну да, она продолжила строительство ратуши, и теперь это уже такое большое представительное здание, и начала уже дома у себя строить ракеты. Вот как раз об этом я и говорю, то, что и надоумили ее чем эти хранители. Ну что ж, вот ее новая цель — полететь в космос, освоить космические дали, мне кажется... Она у нас никогда не угомонится. Ну, да. И никогда не успокоится. Ну что ж, друзья, если вам понравилось это видео, поставьте лайк, поддержите нас комментарием. А в дальнейшем «Цунами» ждет еще множество приключений в следующих сериях. Ну и не только «Цунами», и вообще всех наших других жителей этого города. Да, тем более мы вышли на такой интересный формат. Вот в этой серии скомбинировали две игры, мне показалось это интересным. Ну да, и необычно. Да, мне кажется, здорово получилось, поэтому наверняка мы придумаем еще каких-нибудь приключений нашим персонажам, но, как правило, они сами их находят. А пока мы заканчиваем эту серию. Кстати, напоминаем, что у нас есть телеграм-канал, где мы делимся всеми новостями, самыми различными. И страничка на Бусти тоже есть, куда мы дублируем все ролики для вашего удобства, которые выходят на YouTube. То вот там как раз все открыто, очень приятно, и мы вас там тоже ждем. И до скорых видео, дорогие друзья. Всем пока. Пока.